Друзья, всем привет! Это следующая серия плиточного патруля. И хочу показать, это вообще будет видео растянутое на долгие сроки, но хочу показать, как все-таки нужно укрывать свою работу, чтобы ее никто не, как говорится, не испортил. Вот так это выглядит. Вот так вот все застилается пленочкой, проклеивается малярным скотчем, и наружные углы закрываются вот таким способом. В данном случае у нас есть только картон, чтобы защитить это все картоной. Так, в общем, эта серия будет посвящена монтажу коврика. И сейчас я покажу, какой коврик, как мы, и все процессы, и установки его, и все, что с этим связано. Вот такой коврик, и к нему идут вот такие рамочки, которые нужно на заклепках склепать. И что еще хочу рассказать. За какой-то промежуток временной и работы именно с подобным ковриком мы уже приловчились по-своему подходить к этому вопросу и, короче говоря, выполнять установку его. Поэтому смотрите, первое, с чего все начинается. Вот, кстати, как тут все грязно после того, как мы закрыли пленкой. А если бы не закрыли, это все было бы на нашей свежезатертой плитке. Тут вообще бардак. В общем, тут не мы работаем. Смотрите, вот такая ниша. Оставлена была не залита, тут даже выбита. И нам необходимо его утопить заподлицо с нашей плиткой. Что нам для этого нужно? Методом проб и ошибок мы придумали вот такой способ заливки. Мы делаем из удешки правило, и на эту удешку накручиваем еще одну удешку. И у нас получается вот такой вот, как говорится, пазик, который делает стяжку, грубо говоря, условно на 3 сантиметра ниже нашей стяжки. В общем, есть шаблон, по которому мы заливаем нашу стяжку, чтобы потом туда вмонтировать наш коврик. Вот как-то так. А дальше покажу, как это все заливается, как это выглядит вживую. Дядя Женя меня поправил и хочет рассказать, что действительно здесь происходит. Я-то с маляркой вообще сошел с ума, а он сейчас вам, человек, буквально и дотошно объяснит вообще, что тут делается. Рассказывай, Женя. Всем привет. Мы скрутили такую штучку, то есть у нас, в принципе, рама коврика 2,5 сантиметра. И получается, что профиль этот у нас 3,5 сантиметра. И мы тянем по уже залитой стяжке. И получается у нас уровень залитого будет под коврик. То есть там под плиточку остается сантиметр и под слой клея 5 миллиметров. То есть получается все четко. Вот так. Спасибо, дядя Женя. А то ж я вообще с этой маляркой с ума сошел. Друзья, вот оно именно так выглядит. Получается, видите, шаблончик, а снизу профилечек берет и выравнивает основание. Естественно, он прям идеально, как по правилу, не получается, но получается достаточно очень удобно и без лишних. Не надо выставлять ни маяки внутри, ничего. Большой плюс — это скорость работы, что не нужно выставлять никакие маячки. Вот так это выглядит. Так, и вот следующий этап работы, связанный с установкой, монтажом этого коврика. Алюминиевый профилечек Жека собрал и выставляет его в плоскость с нашей плиткой. Вот сам вот этот алюминиевый профилечек. Раз на клинышках выставляет и чуть-чуть подмазывает, чтобы зафиксировать его ремонтной смесью. В общем, фиксирует его. Естественно, этот участок он ограждает, чтобы враг не прошел и не наделал нам делов. А дальше уже буду подснимать все остальные процессы, связанные с установкой и монтажом этого коврика. А у меня полным ходом идут малярные работы. Прокрасил эту стену уже 2 раза. Вот эти все стены прокрасил по 1 разу. Те комнаты 2 я еще шпаклюю, оно там ничего не сохнет. В той комнате нужно подмазать плинтуса и чухать.
Вот так обстоят у меня дела, связанные с маляркой. Откосы у меня прокрашенные, вот этот 2 раза, эти по 1 разу. Вот. Ну, пока удержание там подсыхает, он устанавливает еще один лючок скрытого монтажа. Вот. Ну, как-то так. Так, ну вот и подошло время укладки плитки в наши лючки скрытого монтажа. Вот какая особенность тут. Шовчик переходит в шовчик. Вот. И вот сюда, в этот болтик, вкручивается потом специальная ручка при необходимости, чтобы достать. Ну, естественно, это все по периметру нужно просиликонить или затереть. Вот. Ну, просиликонить, в данном случае просиликонить. Вот как это выглядит. Красиво переходит переходящий шовчик. Ну и как будто бы тут продолжение идет плитки, которая уложена. Вот сейчас момент укладки. Покажу вот задержание. Тут хоботится. Вот. Все из 2 кусочков. Хотели сделать, как говорится, шов-обманку. Просто сделать его болгаркой. Но потом передумали. Так проще в данном случае. Прорезали на шнурке, отшлифовали. Все, естественно, протирается губочкой. Вот как это выглядит. Ну что, друзья, всем привет. Сейчас покажу, у нас утро, почти 8 утра. Сейчас покажу, что происходит у нас с нашим ковриком и что там было сделано вчера, как оно подмазано, что будет происходить дальше. В общем, смотрите. Так, ну что у нас тут происходит? Все подмазано со всех сторон, подготовлено под укладку плитки. Коврик стоит на своем месте. Вот. Сейчас спросим у дяди Жени, что ему приходилось делать и вообще его мнение по поводу этой работы. Ну, в принципе, это привычная работа. Мы уже занимались этим делом. Да. Ну что, коврик, в принципе, каркас коврика установлен. Сейчас будем заниматься подрезкой. Вот, прежде чем мы закрываем отсюда, загрунтуем сразу, чтобы оно прошел укладку. И будем заниматься подрезочкой. И потом укладку. Угу. Ну, значит, смотрим дальше, что будет дальше, как говорится. Так, ну что, друзья, тем временем, пока я, как говорится, крашу откосы, уже у меня почти вся комната готова. Осталось некоторые участки прокрасить в последний раз и, ну, некоторые стены. Вот, дядя Женя, ну, так как мы плиточный патруль, поэтому я все-таки буду показывать пока что только работы, связанные с плиткой. Дядя Женя набивает руку и сейчас покажу вам, что он сделал, как у него получился коврик, какие примыкания, как, в общем, все красиво выглядит. Так, ну и что получается? Получается следующее. Выложил он по периметру плиточку. Вот. Можно увидеть, что у него тут четкий уровень. Говорит, как не ложил, везде уровень. Удивительно. И вот такое вот примыкание. Вот такой вот шовчик. Вот. Вот как это все выглядит. Вот такой вот шовчик. Везде все. Естественно, внутри за подлицо с вот этой рамочкой будет лежать плитка. А туда уже потом будет улаживаться сам коврик. Вот. Так это выглядит. Подлил он там себе стяжечку. В общем, как-то так. Как-то так. Так, ну а вот, собственно говоря, промежуточный процесс укладки плитки внутрь нашего коврика строительного исполнения. Вот такая вот крепеночка ручная у дяди Жени. Естественно, даже под этим местом необходимо делать стопроцентное заполнение клея под плиткой. Вот идет подгонка. Благодаря лазеру можно словить эти швы. Все повторяется. Швы здесь, швы здесь, ну, естественно, здесь. Все швы повторяются. Идет как будто бы продолжение плитки. Вот. Ну а вот, собственно говоря, укладка одного из фрагментов этого коврика. Так. Вот. Везде все соблюдается, все красиво. Вот как это выглядит. Так, друзья, ну и вот коврик такой вот получился. Сюда, естественно, влаживается это, ну, чтобы там можно было помыть, убраться. Под низ всегда обязательно ложится кафель, чтобы его можно было убрать, заменить там или что-то еще сделать. Все примыкания
к алюминиевому уголку сделаны силиконом, ну силиконовым герметиком, чтобы, ну короче говоря, чтобы не пошло там трещины. Вот. Ну и на этом наши все работы плиточные закончены. Остались только мои работы малярные. Уже мы завтра или послезавтра планируем уехать. Вот. Вот так вот выглядит. Все это выглядит. Ну, естественно, сейчас я вам расскажу, что естественно. Ну что, друзья, вот такая была серия. Наши работы здесь подходят к концу. Плиточные работы выполнены на 100%, я даже не постарался на славу. Малярными работами я учусь, набираюсь опыта. Естественно, очень много нюансов, очень много всплывает каких-то косячков, которые приходится исправлять. По моей вине, не по моей вине. Ну, в общем, набивается рука в данном случае. Ну и, в принципе, это будет последняя завершающая серия по ремонтных работах в Ивано-Франковске. Дальше мы будем ехать в Полтаву, будет новая серия роликов о том, как мы там работаем. Поэтому подписывайтесь на наш канал, ставьте колокольчик, чтобы вы всегда могли следить за нашими процессами работы. В общем, а с вами был Плиточный патруль, меня зовут Евгений Муц. Всем пока. Так, друзья, ну что, вот 8 вечера, это уже напоследок, после того, как я попрощался, скажу вам, 8 вечера мы только закончили, подмазывали все свои какие-то косячки, которые нам устроили, которые мы где-то, может, не заметили. В общем, скажу вам так, малярка это просто капец. Учиться, учиться, еще раз учиться. Он Максик не даст соврать. Вот мы переодеваемся сейчас, и вот я решил... Да, учиться нам, учиться. Конечно. Поэтому Плиточный патруль учится малярным работам. Может быть, дальше я буду все-таки делиться с вами какими-то, может, своими наработками или то, что я подсмотрел, и оно действительно работает. В общем, пока, друзья.